Так, вітаю, скажіть, будь ласка, э, вітаю. чи правда багато американських змі та українських змі пишуть про те, що позиція Джонсона змінилася після вашої з ним зустрічі? Яка ваша думка щодо цього? А, э, в Америці точно є демократія. Ми це відчували на себе. Я хочу сказати, що Библия говорит, что Коня приготовляют на день Битвы, на победу с Господом. Я уже упоминал, не один раз упоминает. То есть этого коня, боевого коня, нужно приготовить, нужно что-то делать для этого. Вот и мы побывали в Америке, был такой Ukrainian week, неделя целая, очень много людей, то есть они доносили вообще информацию, что на самом деле происходит у нас, доносили информацию до конгрессменов, сенаторов. Вот. И мы с небольшой такой тоже командой и в, английских, э, э, и в английских верующих лидеров, мы э, тоже ходили в разные кабинеты к сенаторам, э, к конгрессменам. И для них очень, очень важно то, что мы своим личным присутствием рассказываем свою историю. Но на самом деле что происходит? Не то, что пишут где-то там э, по новостям, но что происходит на самом деле. И нам довелось такая получилась, один очень хороший человек устроил нам встречу с Майком Джонсоном. Вот вы знаете, вообще в американском правительстве 60-70% люди верующие, евангельские верующие. Вот. И э, Майк Джонсон тоже верующий, баптист. И мы, если можем так сказать, разговаривали на одном языке, вот как верующий с верующими людьми. И, и действительно на их сердце очень открыто помогать Украине. Но мы и я, кто пострадал, мы должны говорить об этом. Мы должны говорить миру должны говорить людям. Потому что если мы не будем этого говорить, э, то Россия тоже что-то говорит. Россия вкладывает сумасшедшие деньги на пропаганду, и их пропаганда действительно работает. треть Одна третья пропаганды российской, вернее, она достигла, достигла вообще многие страны. Люди действительно верят, что у нас фашисты, у нас нацисты, у нас кушают детей, мы так утрирую. Вот. И после того, как мы пообщались с спикером Майком Джонсоном, После того, как мы пообщались, через несколько часов он заявил, что э, я считаю необходимо, важным э, дать военную помощь Украине, э, но ну, именно для защиты. Потому что э, в ту ночь, 2 марта, если бы были, были ракеты в наличии, то они бы сбили этот дрон. Но их не было. Нам нужна военная, военная помощь для защиты, как минимум, своих людей, своих городов, вот. И, соответственно, и нашим защитникам тоже на передовой. Они очень сильно нуждаются в снарядах. А про что вы с ним говорили? Ну я коротко рассказал свою историю. В двух словах мы говорили именно то что иранский дрон попал в наш дом вот. россия очень много ущемляет не то что ущемляет я бы сказал угнетает такое слово верующих верующих евангельских верующих и не только евангельских всех конфессий именно на оккупированной территории очень много людей замучили убили много людей, пастырей, вот. то есть у России у них только одна церковь, это российская православная церковь, и конечно же правительство российское, оно использует это как инструмент религии, если так можно сказать. Прикрываясь Богом, убивает обычных мирных людей, убивает детей и оправдывая это, Но, конечно же не признает свою вину то, что они делают. А как вы думаете, в чем вообще сила духовной дипломатии? Какие у нее главные как бы, принципы, на которых она базуется? Uh, Ваши и защитной. Да, ну, мы, мы, верующие, у нас очень большой комьюнити, как говорят. Очень большой комьюнити. И кх, uh, мы вообще всем, всегда стараемся держаться вместе. Вот. И uh, куда мы не приезжаем, у нас везде есть друзья, есть знакомые. Можем просто прийти к незнакомым людям. И, и там э, верующие, но всех нас верующих объединяет Иисус Христос. Вот. Наша сила в Боге. Вот. Я уже вот сказал вот этот стих, коня приготовляет на день битвы, но победа от Всевышнего. Потому что э, важно, чтобы мы все объединились и все работали для того, чтобы приготовить этого коня. И, э, но победа, она всегда от Господа. Это, это такой древний принцип. И Израиль, когда сколько он войн провел. Израиль, и всегда это как бы лозунг такой, если можно сказать. Вот наша вера, наша надежда только на Бога. А какая разница духовные э, те политики в Швейцарии с американской? Ну, я не знаю. Вы еще не знаете? Я не знаю. Ну, а про что вы собираетесь тут говорить, власне, на саммите? Ну, э, я не политик. No. Я я просто рассказываю свою историю. Uh -huh. Ну, я думаю, что этого достаточно. Не больше я. А какие у вас ожидания, взагалі от саммита? Ожидания? Да, власне. Не было никаких ожиданий. Власне? Я не что я просто знал, что будет... Для меня будет маленькое место для того, чтобы рассказать свою историю. Ну, просто и вообще людям, я думаю, всем людям. Важно, чтобы люди э -э, знали, ну, правду знали. Вот я, как я, обычный человек, и рассказываю то, что вот реально происходит у нас в стране. Потому что Россия не пришла нас освобождать вот, от чего-то воображаемого, она максимум освобождает нас от нашей жизни и от наших домов. Вот. Дякую вам. Дякую вам.